Всем привет, парни. Короче, у меня вот такая случилась проблемка. Не знаю, блин, от какого эти шестерни двигателя. Ну, на 157. Вот у меня сейчас 157 двигатель на Airbus Grace. Только 157 QMG-H. Заказал вот эти шестерни. Смотрите, они даже это даже не соприкасается друг к другу. Это тоже, во-первых, она должна стоять вот здесь в паттайе. Она не достает вообще. И шестерня тоже, она крутится, она не достает до вот этой центральной. И, блин, я не знаю, что делать. Заново заказывать еще какие-нибудь. Ну, по размерам, тут все измерил, по размерам все такие же, как и идут на него. Но факт в том, что она не подходит. Даже видно, что шестерни, они даже не касаются. Хотя она это покупала в наборе. Вон они. Я не знаю, что это, блин. Давалась. Вот он. Двигатель. Я уже думал, может, вот это, думаю, шестерня маленькая, думаю, ее заказать, другую поставить. Но факт в том, что они даже вот эти между собой не становятся. Вот. Они даже, они даже не цепляются. Это что за бред вообще? Знаю, или я вот эти хрени не с того заказал, вообще понять не могу. Кто знает, подскажите, скажите, может я, или у кого есть ссылка, скиньте вот этих храповиков. Я уже на Авито, на Озоне все просмотрел. Как бы есть вот такие вот храповики полностью. Измеряю также 37 зубьев. Ширину измеряю также все по длине. Здесь все, блин. Но вот это у меня вот короткая стопор. Сами видели. Он даже не касается вот здесь. Он должен вот тут заходить и ни туда, ни сюда. Во-первых, сюда шестерня тоже не касается. Между собой они тоже, во-первых, вот на таком расстоянии. Они должны вот вместе быть, получается. Вот так вот. А тут они, получается, они вот как бы на таком расстоянии, они вот просто проворачиваются. Короче, хрень какая-то. Да, блин, хочу просто сделать кикстартер, чтобы на всякий пожар, мало ли чего, так как аккумулятор раздохнет или еще что-нибудь. Чтобы завести двигатель можно было с кикстартера. Уже полностью доделать уже его конкретно. У меня была проблема с суппортом, кое-как суппорт нашел все-таки сделал. Сейчас вот проблема с этим стоит. Сейчас вот надо решать с ним, что с ним еще делать. Вот опять заказывать этот комплект, не знаю, если комплект заказать, как она у меня это все получится, блин. Вот она, крышка от него. Даже посмотреть, если крышки. Так. Вот это получается, она идет вот сюда. Вот. Это идет она. Вот. Так, куда? Так, где у меня втулка? Вот она втулка. Ой, пала. Так, ну, допустим. Вот. Допустим, сюда. Также они даже не соприкасаются. Во-первых, они тирут от друг друга. Трут вообще. И вообще не соприкасаются. Расстояние какое у них, видите, заметно. Даже не касается до шестерни. Короче, бред какой-то. Ладно, будем думать, гадать, что, кого, как. Ну ладно, вот такое у меня было видео. Кому полезно, ставьте лайки. Кому не полезно, там дизлайки. Пишите комментарии.
советуйте мне, может, вы мне чем поможете. Но двигатель, на него стоит 150 QMG H, 157 двигатель. Короче, такая вот хрень. Airbus Grace. Вот он стоит, красавчик. Так он все, он заводится со стартера, все как бы. Блин, ну вот мало ли чего вот так вот в дороге. Аккумулятор сдохнет или еще что-нибудь. И завести. У меня уже было раз такое. Регулятор напряжения сдох, и аккумулятор у меня высосал. И все, я к магазину подъехал, а завести его не могу. И не так, не сяко. И прикуриватель дома как раз забыл. И вот я тогда реально прикурил, пришлось мне его катить до дому. Его же и с толкача не заведешь, это же не мотоцикл. Вот такие вот проблемы. Короче, ладно, всем пока. Кому был полезен, ставьте лайки. Давайте счастливо.